Всем привет! Мы играем в Пираты Карибского моря. Мы играем в Пираты Карибского моря. Режим свободной игры. И сейчас мы сражаемся против Джека Воробья. Сейчас строим лестницу. Такая минута молчания. Молчание не произошло. Но мы все равно продолжаем. Подходи уже эту главную Джека против Джека Воробья. Я не думаю, я это знаю. Оп, падай, падай. Все, мы его победили. Теперь мы спасаем Джека. У нас нет истории, потому что... Вот. Переключимся временно на собаку, потому что нам надо его спасти. Не забудьте подписаться на мой канал и поставить колокольчик. И сейчас мы берем, думаю, капитана Джека Воробья и несем. Ложим. Прыгаем. Открываем замок, собираем монетки. Как же без монеток? Монетки — это одно из самых главных. Просто я хочу еще немного заработать. Да. Выбегаем. Окей, только у меня фоточка есть. Все. Побежали. Ясно. О, вот собака. Роем, копаем. Вот мы нашли. Так. Капитан Джек Воробей. Хотя...
таким Джеком. Ставим сюда. Окей. Значит, мы будем... Это же звук. Вот. Выключимся из режима. Просто я хочу сюжет пройти еще раз. Да, конечно. Да вы что? Вы запомните это разыскать.
угроза. Морковку трогается. Где меч? Получается, я его это, конечно, сложно на одной клавиатуре за двоих играть. Так, берем масло. Я помой. Помоги. Пожалуйста. Так, сейчас мы должны а как нам слезть? Ладно, собери ты его. Ладно. Собираем. Пап. Так. Сейчас. Играем. Надо нам как-то, чтобы Джон Бан слез с этого коня. Просто Уилла Тернера. Да. У него ножка болит. Пойди, я случайно добавил второго. Нет, это не... Так, получается, нам нужно как-то слезть с этого. Попробуем идти. О, да. Все, окей. Так, собираем, колотим. Все, так. Так, поднимаем. Окей, подняли. Теперь садимся на ослика. У меня только один, прожиг 2, действие 3 и поменять персонажа 5. Сейчас мы зажгли печь. Вот, мы разбудили. Так это нужно было ожидать. Как вообще? Как вообще он попал в переход через дверь? Это самое странное. Да. Если кто-то не знает, это мой папа говорит. Вообще мы сражаемся против Джека. Сейчас он прыгнет. Ну как всегда. В основном. В начале истории он это делал.